Пьяный мужик стучит в дверь. Жена не пускает. Муж кричит: «Кто в доме хозяин?» Жена: «Кто в доме, тот и хозяин». Кто не мыслит позитивно, тому в жизни жить противно. Не приходит счастье в дом, там, где ноют день за днем. Хотите быть вы в курсе дела и знать, как бизнес создавать? Смотрите курс бесплатный этот, и станут деньги приходить.